Привет! Дождик кончился, град закончился, светит солнце. Мы с Лишером собираемся в УФМС подавать документы. Сейчас я накрашусь, и мы уже через 20 минут выйдем. Вот, а потом вернусь домой и буду работать сегодня. Как обычно, много дел. И как обычно, я не успею большую часть этих дел сделать, потому что слишком много дел. Тра-ля-ля. Все, солнце кончилось. Я надеюсь, сейчас опять град не пойдет, потому что это жесть. И там холодно, реально очень. Я не знаю, сколько у нас сегодня. Сейчас посмотрим. Сколько градусов? Я еще не решила, как одеваться надо. Плюс 18. Вот чего это за прогноз погоды какой? Да. Ладно. Все, буду собираться, а то Лешер придет и будет меня ругать, что я еще не готова. Вообще ромашковое поле тут. Мы подали документы, сейчас еще кое-что надо принести, и все. И сейчас идем домой в магазин, еще по пути зайдем. Ну, прямо около... Знаешь, что это? Короче... Жесть. Ой, фу, я в грязь наступила. Белыми следами. Вон, смотрите, как я сделала. Только ветер дует. Очень дует сегодня ветер. Но град с утра какой был. Я думала, весь день так будет. А нет, ушел. Ветер небольшой. Вау, какая романтика. Ну что? Я с вами когда общалась? С утра, да? Когда мы с Лишером ездили подавать документы. Но после этого мы вернулись домой. Алишер приготовил покушать. Потом я работала очень много. Потом я сварила суп. Алишер погулял с собакой и поехал по делам. А я сижу дома и работаю. Сейчас уже 8 час. Вот. Ну, как я говорила, работы много, поэтому мало экшена у меня сейчас в жизни. Зато я посмотрела, какие видеозаписи получаются с этой камерой, на которой я сейчас снимаю. Качество мне, конечно, больше нравится намного. Надо будет сегодня смонтировать влог. Я все пытаюсь догнать. График выкладывать за вчера, а не за позавчера. Так вот, влог за позавчера у меня уже смонтирован. Так что сегодня я смонтирую за вчера. 100%. У нас тут куча белья сушится. Лишер возил к другу белье, чтобы мы постирали. Но еще надо кое-что постирать вручную. Града нету, как видите. Смотрите, какое небо голубое местами. Но вам все равно холодно. Но я сегодня не гуляю, я сегодня работаю. У меня все время уезжает это платье. Вот. Поэтому сейчас я должна еще ударно поработать, хотя бы часа 3 с небольшими перерывами на домашнее хозяйство. И потом уже можно будет ложиться спать. Какой у меня насыщенный день. Просто до невозможности. Пожалуйста, письмо на Gmail. Ты там ни с кем не переписывалась? Некая Евангелина Неступанина какая-то спина. Меня нету. Я и вижу, что тебя нету. Ты где? Ничего себе! Ну ладно, сейчас посмотрим. Gmail, говоришь? Ну, ой, боже мой. Я очень много работала. Сейчас 10 вечера, я все спеклась. Мне сейчас надо постирать рубашку Алишера, с которой он завтра пойдет в аэропорт. Я хочу съесть полузапрещенного яблока, смонтировать влог за вчера, потом пойти выгуливать собаку. Ой, потом я буду кормить животных. И такой пушистый, такой хороший. Вот. А потом, наверное, даже спать лягу. А может, еще чуть-чуть поработаю, кто его знает. Хотя уже навряд ли я запарилась сегодня. Я запарилась сегодня. Птичка.
Ой, может быть, завтра даже удастся пройти по магазинам и найти купальник, потому что купальник относится к очень нужным вещам, без них никак, поэтому придется найти, есть деньги или нет, его купить нужно. Я забыла рассказать. Я вчера вечером загрузила на один из своих каналов на ютубе по немецкому языку, загрузила видяшку про то, как надо материться на немецком языке. Вечером загрузила, утром просыпаюсь, а там больше 1500 просмотров. Для меня это вообще, я не знаю, у меня сейчас в влоге сколько там, 50 человек смотрит за день, а там за ночь 1500 человек это посмотрели. И сегодня сейчас к вечеру там уже скоро 2500 будет просмотров. Я просто, это для меня как усни и проснись знаменитой. Вообще очень-очень круто. Я в конце этого видео поставлю ссылку на то видео, чтобы вы могли его тоже посмотреть. В общем, я довольная. Буду еще видео по немецкому обязательно выкладывать, надо тот канал развивать. У меня несколько каналов. Вот этот влоговый, второй, на котором я сейчас почти ничего не выкладываю, но я вообще редко туда что-то выкладываю. Но там позже будет больше видео. Такие развлекательные всякие, короче. Потом еще есть канал, на котором мы с Марином выкладываем рецепты кулинарные. И вот у меня еще есть канал по немецкому. Это вообще первый канал, который я создала. Вот, так что каналов много, но они все пока еще маленькие, но это пока, потому что я их всех, наверное, за исключением немецкого канала, создала в этом году. Немецкий канал я создала в конце прошлого года. Вот так. Так что сейчас сижу, загружаю еще один, влог за позавчера, и сейчас буду вчерашний монтировать. Рубашку уже постирала. Ну что, вы меня, наверное, тут не видите, а может даже и не слышите. Тут такой ветродуй, на улице темно и страшно, если честно. Тут какая ракета. Что за ветер такой? Короче, мы сейчас вышли из подъезда с Рексой. Господи, меня чуть дерево не убило. Мы вышли из подъезда и увидели ежика. Прикиньте, ежик тут бегает. Так клево. Ой, я смонтировала влог за вчера и обнаружила, что там не записался один кусок, в котором я говорю, что у меня новая камера временно, которую я снимаю, мне дали попробовать. И вот я сейчас на нее снимаю. Вы, наверное, заметили, что качество влога вчера, за исключением первого отрезка, было лучше. Вот. Но зато я посмотрела на изображение, мне нравится, но звук по громкости он, к сожалению, такой же, как на предыдущей камере. То есть это еще один аналог GoPro у меня сейчас в руках. Но только он как-то искажает мой голос. И так непривычно. Не знаю. Ну, наверное, я пока все-таки на эту камеру поснимаю, потому что тут качество изображения лучше. Собака, я хочу тебя вычесать. Смотри, это щетка. Это совсем не страшно. Вот. Страшно? Тебе страшно? Не бойся. Это не страшно. И даже не больно. Я тебя просто вычешу немножко. Какое у тебя лицо. Ладно, ребята, все, я сейчас собаку вычешу и буду ложиться спать. И увидимся мы с вами завтра. И завтра я, слава богу, не буду сидеть дома. Так что всем пока.